Здравствуйте, меня зовут Мингалимова Альфия Альмасовна, я врач-педиатр, врач-аллерголог-иммунолог, семейный доктор. Я рада вас приветствовать в рубрике «Советы врача». Наступила осень, и у многих родителей возникают вопросы о том, как укрепить иммунитет своему ребенку, а также домочадцам. Многие спрашивают меня, какие нужно принимать препараты, витамины или противовирусные препараты, иммуномодуляторы. А на самом деле ответ хранится на поверхности. Для укрепления вашего здоровья желательно всегда использовать следующие правила. Это проветривание помещения. Перед сном возьмите себе за правило за 20 минут до сна проветривать помещение. Воздух в помещении должен стать прохладным, 21-23 градуса, достаточно влажным. Насчет увлажнения. Помним, что во время отопительного сезона воздух в квартирах становится сухим, поэтому необходимо дополнительно увлажнять воздух. Влажность воздуха оптимальная должна быть 60%. Не забываем также закаливать ваших деток. Закаливание может начинаться от обычных воздушных ванн, то есть давайте ребенку возможность побегать голышом по квартире, даже немного в прохладном помещении, или можно использовать водные процедуры. Например, после купания можно ребенка облить немного чуть прохладной водичкой на 1-2 градуса ниже его обычной температурной воды, которой он купался. Также не забываем о ежедневной вакцинации. В этом году особенно будет актуальна вакцинация от гриппа, так как мы говорили ранее, смесь коронавирусной инфекции и гриппа непредсказуема. Поэтому, пожалуйста, заранее примите меры и защитите себя и своего ребенка. Желаю всем крепкого здоровья, не болейте.